Художестволы киев басу осталарының Бөтә Башкортостан байрамы Тамга исеме астында үтә. Киевчеләр быел Ямле июнь айында Әбиялил районында йыелды. Өр-яңа Киевләрде Бораңгыл авылы халкына күрһәтү тантаналы һәм күңелле мәл. Кызыл елгаһы быел да Киев семинарына басылган яңа эштәргә фатиха бирә. Был хүрәттәрнең нурын, йөкмәткеһен бөтә ил буйлап һөйенсөләй тарата ул. Башкортостан Евразия йөрәге дигән яңа проект тагы ла Әбиялил осталарына таянып эшләнде. Уларның Киев басу тәҗрибәһе иң ышаныслы, халыксан һәм традицион дип исәпләй проект авторы Кәримә Кайдалова менән художество итәкчесе Тәлгать Мәсәлимов. Основная масса семинаристов — это педагоги. И очень, где-то 90 с лишним процентов из них — это выпускники худграфа нашего. Поэтому они со своими воспитанниками тоже будут работать. И эти новшества, конечно, они будут использовать. В последнее время очень много стало людей, которые себя называют войлочниками. Действительно, очень много и активно что-то делают, но это уже нельзя назвать мастерами войлочного дела, потому что уровень очень низкий. Но эти люди очень активные, поэтому они бывают в разных местах, выставляются, но я не имею в виду выставки профессиональные. Поэтому вот многие вещи, о многих вещах простой зритель, обыватель рассуждает по их высказываниям, по их работам. Это вот, наверное, сожаление. Но то, что хорошо, что все-таки у нас больше людей, которые понимают, что есть что. И настоящий войлок, в основном наш традиционный войлок, я говорю, потому что войлок есть и европейские. Но ценность нашего регионального войлока, наверное, заключается в традиционности. И туда мы вносим какие-то новшества каждый год. Например, этот год он замечательный тем, что мы испробовали приемы, которым мы пользовались уже несколько лет, но на семинарах мы их не использовали. В нашем Сибирском институте есть технологический факультет, где до настоящего времени готовили учителей технологии, и они получали очень широкие специальности. А вообще специальность называется технология предпринимательства, поэтому те, кто занимается войлоком, запросто могут открыть свое предприятие по производству изделий из войлока. Нам, конечно, художественный войлок интересен с точки зрения изготовления одежды, так как башкиры очень много делали одежды из чекмени, головные уборы, валенки, чулки войлочные делали. И, конечно, вот с этой точки зрения мы работаем. Конечно, такие большие полотна тоже делаем. А так, возможности войлока, конечно, безграничны. Я думаю, что дальше у нас будет развиваться Республика Башкортостан, но не только у нас. Biz özümüzün diplom işimizge kiyip, hayлагайнык. Мен 7 кыз панноһын эшләнем. Эшләгән вакытта без яңыса технология кулландык. Ул фильцевание дип атала. Иң беренче тукыма эшләнек, унан һуң хүрәтте энәләр менән фильцевание урнаштырып сактык. Бында килгәч, мин үземә яңа техникалар, яңыса киеп басуга өйрәндек һәм бик күңелле. Яңа кешеләр менән танышып, үзеңә тәҗрибә алаһың. Мин үземдең диплом эшемдә халык традицияһен дәвам ителешен күрһәтергә тырыштым. Һәм безнең уебызда килеп сыкты. Мин диплом эшемдә термә һәм куклалар эшләнем. Урсактар да үзләре башкорт киемнәрендә. Бүгенге семинар бик охшаны. Үземә күп тәҗрибә алдым. Һәм киләсәктә мин киев эшен дәвам иттермен дип уйлыйм. Хәзерге технологиялар менән төрле матур әйберләр эшләргә мөмкин. Шуңа күрә мин киевнең хакы төшер дип уйламыйм. Һәм кыйммәте безнең. Это мой первый опыт изготовления одежды из войлока, поэтому я его ношу с удовольствием, очень теплый, несравнимо теплый с другими видами одежды, с меховой одеждой и с другими видами одежды, несравнимо теплый. И можно сказать, что о лечебных свойствах войлока. Почему? Потому что как я начала носить войлочный тапочек, у меня буквально меньше стали ноги болеть, я честное слово. Дома
ходила я на босоногу войлочные тапочки зимой и летом. И у меня меньше стали ноги болеть. Я думаю, что войлок, шерсть обладает лечебными свойствами. Это правда. Буквально все стали интересоваться войлоком. Какой-то бум сейчас происходит, точно говоря, вот бум происходит. Если даже открыть страницу интернета, там такие изделия делают из войлока, по-моему, созрел, да, можно сказать, что. И даже, наверное, Республика Башкортостан можно такой себе провести. Быелгы төп картина тыныслыкка, милләт ара татулыкка багышлана. Был мәңгелек темалар өстендә уйлану, эшләү күптәргә якын. Әсә менән бала, 2 яшь йөрәк арасындагы хистәргә, мөхәббәткә арналган эштәрдә рәссамнарның күңел йылыһы, үз тойгылары ла урын ала. Киев бик бай материал дип әйтергә була. Анан курсакта яһап була, эске киемдәр дә, матур палантиндар да, шарфтар, шәлдәр дә. Һәм хәзер Киев шундый Киев заманаһы килде дип әйтергә була. Элек ул өй һазы күп кенә булган. Абна хәзер инде Киев ул матурлык сифатын үзенең аса. Төрле нескә Киев яһап була. Хатта интернетта нана Киев дип аны йөртәләр. Меринос дип атала ул шундый харыктардан йөндәр уларның бик нәзик һәм анын бик нәзик кенә Киевләр эшләп була. Уларны менә сеткага яһап куйһаң, тагын да нәзигрәк дип үзенчәлекте күрһәтеп була. Хатта кешеләр төшенмәйләр дә ул Киев икәнен дип аны нисектер башкала һаймай, нисек шундый Киев яһап була дип күбеһенеке инде шул кешеләргә. Абына рәссамнарга, художникларга инде ул тагын бер ишек иҗаттарына, илаһи күстәренә тагын бер мөмкин Киев уларның иҗаттарына тагын бер асыш. Хәзер Агыдылда эшләйм, шул художник по войлоку дип. Без эшләйбез төрле жилеттар, менә төрле палантиндар эшләй башланык. Кулдар җитмәй. Әлегә мин анда бер генә кеше, бер ярдәмсем бар инде Оренбургтан бер кызыкай. А менә шундый панолар менә без менә хәзер менә монда Бурангылда эшләнгән хамак анда бик тә кәрәк, потому что ул хәзер менә сителдән килүчеләр кунактар да күп. Уларга кәрәк менә матур балафлар кәрәк, панолар кәрәк. И менә уларга гел мөрәҗәгать итеп киләләр, анда күп кеше кәрәк, анда тагын өстәп көс кәрәк. Шуны эшләргә. Шуның өчен килендәр Агыдылга. Уларда алырдар эшкә. Аны менә шулай итеп йөртәләр, йөртергә мөмкин шулай итеп. Шулай итеп. Электра да шулай итеп. Шулай итеп. Киргә була. Үзе йылы ла, үзе еңел дә, матур да, байрамга ла, көндә киергә була. Ебәк сеткала эшләнгән. Менә эсендә бер кат Киев. Шуннан йөн халына матур итеп, нәзик кенә итеп шулай итеп, юкагына итеп кенә. И өстән сак кына электрөрсен шул йөнде халына йөн менә шулай итеп. Пряжаны электрөрсен йөн халына шулай итеп ебәк кенә итеп. Юл менә шулай итеп biz басыла инде шул эсе һыу һабын и кул көсе. Киевдә сагылган хезмәт темаһы дөньяны матурлаучылар турында. Тимерселәр, салгысылар, халкыбызга якын һөнәр ияләре. Туган илде хаклау темаһы Киев һүрәттә аеруча тәэсирле, борынгыдан килгән аманат кебек тоела. Табигатьне хаклауга, ягъни бөтә йер шарын курсуга арналган эшләр дә бик фәһемле. Есть законы и указ президента по поводу развития и поддержки народных промыслов, ремесел. Но это, по-моему, как-то так вот делается не очень профессионально. И опять-таки вот этим делом занимаются не те люди, которые заинтересованы в развитии, на самом деле, а тут какие-то свои интересы личные, чаще всего это материальные. Поэтому вот та финансовая, может быть, даже материальная поддержка, которая выделяется для этих целей, они уходят куда-то, но вот дело остается на прежнем уровне. Башкортостан Республикасында халык һөнәрләре палатаһы, ремесленная палата бар. Агыдел производство берекмәһенә лә халык кәсепләрен үстерү бурысы куелган. Әмма онда җитештерелгән үрнәктәр
бөтә республиканың рухи һәм мәдәни йөҙөн сағылдыра дип әйтеп булмай. Ну, то, что это семинар международный, естественно, мы ждали каких-то особых таких впечатлений, когда сюда ехали. Но и сразу же окунувшись вот в процесс работы, серьезной работы войлоковаляния, первая мысль, которая ко мне в голову пришла, одна вот, мне, на мой взгляд, показалось, что это действительно интересная мысль, что, занимаясь войлоком, в процессе работы, сложной, тяжелой работы, творческой работы, в процессе его украшения, а потом отмывания, совершенно происходит процесс содружества человека с войлоком. Войлок, оказывается, очищает наши души, делает нас трудолюбивее, делает нас душевнее и делает нас дружнее и красивее. Вот что самое интересное, на мой взгляд, вот в работе с войлоком происходит, и это вот случилось именно вот на этой земле. Вот именно здесь, в Буранголово, я это поняла. Войлок – это очень интересный художественный материал, он универсальный. И с ним можно проводить различные творческие эксперименты. И он на сегодняшний день поэтому становится материалом эстетов, художников, дизайнеров. И он инновационный материал, вот чем он завораживает. Можно делать в этом материале все, что душе твоей угодно, начиная с полотен и заканчивая интересными, объемными вещами, эксклюзивными, авангардными вещами. Мы со студентами Стертаманского педагогического колледжа выполнили уже не одну дипломную работу из войлока. У нас есть полотна, выполненные в традиционной технике войлоковаляния, вот ручным способом, то, что мы здесь еще раз повторили. У нас есть объемные вещи, выполненные в технике фальцевания. У нас есть эксклюзивные вещи, это наши две коллекции одежд, выполненные из войлока, это «Философия степей. Вечная тема». Эти коллекции наш город хорошо знает, они дипломированы. И дипломные работы студентов тоже, многие уже участвовали на выставке, тоже очень дипломированы. Вот. Это наши студенты художественно-графического отделения. Я являюсь их классным руководителем, поэтому мы как-то очень хорошо здесь вместе работаем. И я думаю, что вот очень полезно. Вот войлок, он чем еще мне нравится, он воспитывает очень хорошо. Один за всех, все за одного. И каждый чувствует свою значимость, что он нужен вот в этом процессе. Вот это искусство войлока замечательно. Когда выполняешь войлочные работы, у человека самого душа стремится сделать очень прекрасно, изумительно и с каждым разом лучше и лучше. Там должна присутствовать аккуратность человека, бережное отношение, конечно же, и можно даже сказать то, что еще ласка нужна там. Нежность в работе. Кейме эштәгәндә үземә күңелдә рәхәт була, тыныс, кейҙең тыныслығын һиҙәһең кеше, тырыша, үзенең төрлө яҡтарын күрәтергә тырыша. Һәм аңламаған кешегә аңлатырға ярҙам итәһең, үҙең белмәгән нәмәләрҙе өйрәнәһең, яңы төрҙәрен һәм матурлыҡтарын. Кейеҙ ул бөтөн нәмәгә лә бара эшләүенә. Бөгөн Башҡортостанның халык кәсептәре предприятиеларында етештерелгән әйберҙәрҙең төрҙәре бик аз. Баҙар һәм башҡа сауҙа кәштәләре сит ил тауарҙарынан өйөлөп торғанда, милли оҫталыҡ, милли биҙәктәр менән эшләнгән әйберҙәребеҙ юғалып ҡала. Беҙҙең үҙ оҫталарыбыҙҙың ижадын киң планда яҡлау дәүләт тарафынан алып барылмай әле. Ассортимент, сифат, технология буйынса бына тигән белгестәребеҙ йыл һайын уҡып сығып тора, әммә улар күбеһе эш таба алмай. Художественная школа декоративно-прикладное искусство провожу с детьми. То есть мы с ними занимаемся. Ну вот то, что могут дети делать в их возрасте. Вот, допустим, с малышами что интересно делать, допустим, мы показываем. Потом со старшими мы чем-то другим занимаемся. Эти дети, может быть, они не видели именно такие изделия. Вот сейчас посмотрели, будут стремиться научиться делать это. Дети, они подсказывают тем, что вот им нельзя очень сложное давать. И очень чтобы долго делать они тоже же не могут. Поэтому я обычно опробую что-то сама. Вот, то есть я изучаю технику, сама пробую, делаю, и потом показываю. То есть вот эту уже методику разрабатываю, с чего начать, как легче. То есть чтобы я сама знала от и до, и потом... Что же такой живой материал, и дети это чувствуют. Они вначале вроде бы они
они смотрят с такой неохотой, что когда шерсть грязная, или там запах. Но когда они начинают делать, все, то есть группа ходит всегда вся. Как только они друг другу передают, что мы начинаем войлок делать. Ходят все абсолютно, им очень нравится. И вот это такой материал, он как глина, то есть это как шерстяная глина, потому что ты из него лепишь что-то. И две одинаковые работы не получаются. Вот чем ценен войлок, что никогда две одинаковые работы не сделаешь. И дети, они делают даже по моему шаблону. То есть я делаю им шаблон, делаю образец, и у них у всех разные работы со своим характером. Вот даже игрушки, они все разные. Сейчас у меня очень много учеников, которые школу нашу заканчивают и умеют это делать. То есть они делают сами сувениры себе, там, подругам, на заказ. Войлок сам материал, то, что он живой, и энергетика очень древняя идет. И я не встречала ни одного человека, которому бы не нравилось работать с шерстью. То есть все говорят, что вот мы прям медитация какая-то, когда шерсть раскладываешь, когда ее валяешь. Вот, когда именно контакт с войлоком происходит, видно, на генном каком-то уровне люди уходят в прошлое, в далекое. И они это все вспоминают. Как окунулась 3 года назад, и больше не могу оттуда выплыть, потому что еще столько много всего, оказывается, можно сделать. Кроме того, что я хожу в валенках, которые сделала сама, варежки, шапка, пальто, там, юбка, жилетки, шарфы каждый день новые, и сумки, и можно делать бесконечно, то есть что-то еще создавать, придумывать. То есть очень плодотворный творческий материал. Biz bala saqtan üleseyder basa turganlar ömege yayılır, öylерге her kim özünün öyüne saqıralar. Bütün uramdыңмы, ауылдыңмы кişileri siratlap bir-birine keyiz baskanlar bitinde. Bala soqqanlar. Biz belekey saqtan уже bizge keyizler äzirlep mena iki üleseyim menge birinci kasqa barmasalik бала соғып қойдылар. Әсейімдің баластары менде әлі құмартқы болып яталар. Хотелось бы, чтобы и власть имущие обратили на это внимание. Я думаю, что раз уж об этом говорят по всей России, знают и московские искусствоведы, наши обязаны просто обратить внимание. Это уже как бренд нашей республики должен быть наряду с другими. Я это вполне серьезно говорю. Вот чтобы и достойное дальнейшее развитие получил художественный войлок. Пока вот эта вот ниша не занята другими, есть, конкурентами их назвать нельзя, но во всяком случае вот есть люди, регионы, которые очень активно стремятся к главенственному такому положению, и их активно поддерживают. Не только какие-то частные лица, но и государственные учреждения, организации. Здание в Уфе можно, я думаю, что найти. Мы даже адреса знаем. Может быть, мы не очень громко об этом говорим, не очень часто об этом говорим, но мы люди дела, занимаемся делом, говорит, показывает, конечно, может быть, не умеем пока. Хотя это тоже нужно иметь в виду. Әбиялил районы Бораңгыл авылында киеселәр йыйыны 6-нчы мәртәбә үтте. Халыкара милли мәдәниятләр фестивале бердәмлек тә Әбиялил аша узган вакытта тап ошы Тамга байрамына, семинар эшенә тап булды. Здесь, конечно, существует традиция. Вот то, что касается мастеров местных, войлок, он вещь древняя, и как всякая древняя вещь, он очень мудрая. А человек, который соприкасается с войлоком, он как бы изначально наполнен этой мудростью, он живет в этой мудрости, он живет в обычаях и обрядах. Кто сказал, что самое новое, самое свежее, самое инновационное – это самое лучшее для жизни? Это неправда. Все новое, оно непременно должно очень разумно сочетаться, мне кажется, с традицией, с народной традицией. Если традиция живет веками, и если традиция спасает народ веками, и физически, а главное нравственно, значит, эта традиция очень ценна. Вот войлок – один из этих традиций. Потому что войлок, кроме чисто механически сваленной шерсти, это история.
И это еще искусство. Вы знаете, вот то, что мы за последние годы сделали, ведь важно не то, что мы научились катать войлок, валять войлок. Это не было забыто. Было упущено и забыто другое. Был войлок как искусство орнаментальное, как искусство башкирского народа. Вот в этом качестве он был как-то вымыт, исчез он в таком качестве. И то, что сейчас мы делаем, я считаю, что мы это делаем в русле традиции. Мы начали от истоков здесь, в Абзелиле, и в этом плане я так благодарна вот мастерам и Раскужи, и Бурангула, и других деревень Абзелила. Вы знаете, мы когда встречаемся с этими людьми, нам кажется, что мы встречаемся с очень родными людьми. Вот они сердцем как-то к тебе прикасаются, и ты прикасаешься к ним сердцем. Такое ощущение, как будто между им и тобой есть незримое родство. Фестивальга эшләнелгән эш. Оно называется «Содружество». Исполнители, пожалуйста. На фоне древа жизни разные народы. Содружество. Это посвящается вам, наши гости, всем участникам. Илдә именлек яхшы. Бөтә илдәр берләшеп, дус яшәһәк шул яхшы. Илебез булһын имен. Ишелеп уңһын иген, ирдәр читкә китмәһен, күтәрһен үзе илен. Следующее наше полотно посвящается юбилею. На этом полотне труд земледельцев, косарей. Исполнители, пожалуйста, исполнители. Алгасыгыз кыздар. На другом полотне труд ратный, труд воина. Ак киезгә батыр ак күңел. Ак киез ул безнең саф күңел. Ак киез ул шәҗәрә, кут имам. Ак киездән тирмәһен корган. Ак киез түшәк һәм юрган. Ак киездән яшен хурамаган. Башкорт менән бер көндә туган. Киез басу ярты эш, уга күңелеңде биреп иян өрөү кәрәк диләр киезчеләр. Киез котлау йолаһы тап менә шундай дәрт менән башкарыла. Өр-яңы ак киезде байрам уртаһына сәхнә түренә түшәнеләр. Янсура районынан килгән рәссам Айгөл Бикәрова бейей. Башкалар уның аяк астына тәңкә ташлай. Был тәңкәләр киезде котлау, уны баскан кулдарга һаулык, бәхет теләү. Башкортстанда киезде сәнгати юнәлештә художество лаяктан үстерү буенча фәнни методик тәҗрибә тупланган. Киезде мәктәпкәсә яшьтәге балалар да баса ала. Уларның иҗади үсешенә, бигрәк тә сәламәтлеге өчен файдаһы турында бик күп фактлар билдәле. Киез урта һәм олы яшьтәгеләргә лә һаулык һаклау өчен файдалы үзенчәлекле һөнәр булып тора. Все невозможно строить на энтузиазме, поэтому необходимо участие и очень активное участие, ощутимое участие государства, в лице, может быть, Министерства культуры, Министерства образования, может быть, даже в организации дальнейшей работы дела, связанного с производством художественного войлока. Я полагаю, что международную конференцию, конечно, в Башкортостане провести было бы очень логично. Во-первых, у нас замечательная база, которая существует в педагогическом университете, великолепные специалисты. Специалисты у нас уже существуют в разных городах и районах республики очень высокого класса. И причем они владеют всеми техниками. Нам есть что рассказать, в этом есть потребность. Мы можем быть в первых рядах этих организаторов, мы можем давать рекомендации. Мы приглашаем на сцену для проведения обряда благодарности наших учителей, Әбьәлил киевчеләрен. Рәхмәт сезгә. Фестивальгә килүнең дә сәбәбе шул.
һәйбәт иттереп, иң оста кешеләрдән өйрәнеп, шулар кебек эшләргә дигән уй менән килдек. Башкорт дәүләт аграр университетының ректоры безгә лаборатория асырга ярдәм итеп йөри. Менә безнең өчен 2 бүлмә бүленә. Бере остахана була, бере була күргәзмә залы булачак. Шуннан монда безнең студентларыбыз бик уңганнар, бик осталар, бик теләк белән тотындылар. Пединститут фотограф студентлары менән без бәйләнештәбез. Алар безгә ярдәм итәрләр дип уйлыйм. Мы в педуниверситете организовали центр художественного войлока. Это хороший центр, он свои задачи выполняет, поставленные, там есть цели, но уже пора его узаконить на республиканском уровне и на базе этого центра создать уже настоящий республиканский, может быть, региональный центр, а может быть даже и российский. Назрела необходимость научно-методического обобщения этого накопленного опыта. Бердәмлек фестиваленә килгән Индия, Мадагаскар, Италия, Азербайҗан кунаклары фестиваль эмблемаһы басылган киевгә үз илләренең имзаһын өстәп куйды. Бу язулар өстенән безнең киевчеләр буялган йөн халып сыкты һәм фестиваль киевен кунакларның үзләреннән бастырды. Бик ихлас катнашты кунаклар, тырышлыклары өчен киев тупсыклар белән бүләкләнде. Бердәмлек фестивале киеве Әбияли yerində турып кала. Һәр кунак унда үзенең һәм туган иленең исемен калдырды. Тамга башкорт киеве байрамында бөтә илдәрдән килгән кешеләр халкыбызның борынгы һөнәренең бүген дә танһык, заманса иҗат ысулы булуын күрде. Башкорт художестволы киеве ул феноменаль күренеш. Республикабызның бренды, милли казанышы. Уны хаклау һәм үстерү фәнни гамәли яктан ныгыту дәүләт яклауына һәм махсус карарларга мохтаҗ.